Более 300 страниц. Я пытался посчитать, наверное, более трех или 4 тысяч. Я сбился, анекдотов, афоризмов, разных историй интересных. Я думаю, что многие из вас с удовольствием будут читать и получать от этого удовольствие. С учетом того, что порядка 13 лет я здесь играл в джаз. Оркестры 7 плюс 1. И это любовь не угасла. У меня осталось на всю жизнь. Поэтому я вот придумал такое, чтобы э, принял участие в моей презентации. Ну, джазовый ансамбль из Харьковского национального университета искусств. Это джаз-роу. и лауреат. Международных джазовых фестивалей Сергей Давыдов. Я позже вас с ними познакомлю. Ну, что касается сборника. Конечно, я собирал их из разных источников. Хочу сказать одно, что ни из, ни из одного сборника я не брал нигде анекдоты. Это были газеты, это было радио, это телевидение. И, и друзья, которые рассказывали Некоторые анекдоты даже Я сейчас помню, кто его рассказал 15-20 лет назад Смешно, но это действительно так И вот, когда уже собралось Сначала я запоминал Потом писал, старался писать Несколькими словами А потом заметил, что потом все забывается Что там я написал Потом я уже начал вырезать Вклеивать аккуратно И принял решение издать но когда я принял решение издать, то, в общем-то, была такая мысль – разбить, в общем-то, все анекдоты по тематике. Потом я подумал, что это очень сложно. И иногда я, когда вот читаю других там каких-то источников, и видишь, что, ну, не получается, случайно туда этот анекдот попал, и потом, знаете, лучше, хуже, а потом думаешь, что пусть будет так, как он идет из черновика. И таким образом читающий будет переходить с одной темы на другую, что-то ему будет нравиться, что-то нет, но в принципе в конце концов все будет, думаю, прекрасно и можно будет получить от этого улыбку и удовольствие. Ну а теперь я бы хотел начать вот с какой-то тематикой. Ну, например, сначала хотел детство, а потом, думаю, начну с университета. Все-таки мы вузовские работники, и э, я думаю, что присутствующие в зале, естественно, могут э, сейчас вспомнить, что этот анекдот где-то он слышал или знает. Но, тем не менее, вот, э, хотя это будет повторение, но, ничего страшного, я думаю. Ну и потом еще что я еще хотел сказать, что все-таки э, анекдоты, которые есть, это народная мудрость, придумали их люди. Ни в одном из источников я не видел, чтобы был написан автор какого-то. Ну, могут быть высказывания, но анекдот – это такой, в общем-то, мудрость народа, которая вот попадает на э, бумагу или в эфир и так далее. Ну, и вот с университета. Вы знаете, что мы последние годы перешли на такую вот систему тестирования, очень серьезная система, когда студент должен ответить «да», «нет», и вот профессор раздает тесты, в которых четко нужно было ответить. Да, нет. Вся группа сидит, внимательно занимается. И только один студент подбрасывает монету, смотрит какая, плюс-минус орел, решка и ставит отметку. И таким образом профессор подумал, этот закончит раньше всех. Не тут-то было, вся группа сдала, и только этот продолжал бросать этот монету. Он подошел, спросил, Петренко, ты закончил, он да, а что ты делаешь? Он сказал, я проверяю. <music> ну и вот такой э, немножко длинноватый анекдот. В купе в поезда сидит молодой человек, студент, в очках, очень такой строгий, серьезный, что-то делает на компьютере, входит в купе священник. Такой интеллигентный батюшка с окладистой такой бородой садится напротив, раскрывает свой баул, достает фляжку с коньячком, лимончик, предлагает молодому человеку выпить по рюмочке. Тот отказывается. Батюшка выпил, посидел. Предлагает юноше сходить в вагон-ресторан. Тот опять отказывается. Батюшка удивляется. Через некоторое время возвращается сытый и довольный. И снова предлагает юноше сходить в соседний купе к девушкам, с которыми он познакомился. Юноша опять отказался. Священник ушел, спустя какое-то время вернулся. Молодой человек не выдержал и спрашивает. Батюшка, может я неправильно живу? Ну почему же, сын мой, правильно, назря?" зря? Вы знаете, категория в университете была раньше преподавателей, которые меня читали, не буду называть их фамилии, которые любили носить бороду. И вот Профессор читает лекцию один раз в неделю. Подходит к нему студент, перерыв, говорит, профессор, а как вы спите? Как у вас борода? Поверх одеяла или под ним? Он сказал, Юноша, я даже как-то не задумывался. Прошло время. Через неделю опять лекция, он его поймал и а сказал, негодяй, я из-за тебя уже неделю не сплю. У меня э, коллега мой, профессор Курдовский, э, у Машак, когда-то познакомился, э, познакомил меня с ним, это польский э, известный э, материаловед, вот, и э, очень большой такой шутник. Он меня спрашивал, Дмитрий, сколько ты студентам рассказываешь э, анекдотов за лекции? Я говорю, ну, две, три. Я говорю, я тебя обогнал пять. Ну, вот студенческий такой анекдот чистый. Студенческая свадьба. Ну, вы знаете, всегда все сбрасываются. И вдруг кто-то спрашивает, что случилось? Почему невеста не пьет и не кушает? Отвечает, так она же не сбрасывалась. Ну а здесь такой анекдот, который, наверное, касается не наших общежитий. Есть в городе очень богатые общежития, где студенты, в общем-то, приходится вахтерам за что-то платить и так далее. И вот вахтерша, баба Нюра из студенческой общаги, Приторговывая по ночам презервативами, презервативами и водкой за три года скопила внуку на обучение в Лондоне. <звы> ну, очень старый анекдот, но ну, почему-то он мне нравится. Здесь мой сын, он их, ему два раза начал рассказывать, он, наверное, где его знает. Дорогой пап, письмо. Берлин. Очень красивый город. Приятные, приветливые люди. Мне здесь действительно нравится только иногда стыдно мне становится, когда подъезжая к школе на своем золотом Феррари, в то время, как мои товарищи и даже учителя приезжают на поезде, на электричке. Любящий сын Махмуд. Сынок, не стыдись. Перевел тебе на счет 25 миллионов долларов. Купи себе тоже поезд. Не позорь нас, папа. Ну, я не знаю, есть ли здесь математики, вот хоть один, ну, с кафедры никого нет, наверное, да? Это чисто такой математический анекдот. Первый курс, первая пара по математике в нашем вузе, преподаватель. Записывайте тему «Действительная функция комплексной перемены». Сюръективные, инъективные и биективные функции. Голос задней парты. Алло, это военкомат? Я передумал. Скажите, пожалуйста, когда мне нужно прибыть на медкомиссию? <звы> Почему вы вдруг прервали свое выступление? Спросили профессор, который неожиданно сошел с кафедры. Видите ли, я уже привык к тому, что слушаю или поглядываю на часы. Но когда они начинают подносить их уху. <звы> <звы> ну вот а здесь такой интересный анекдот. Люса Сидорова любила Нью-Йорк, сигареты с ментолом и ванильный кофе. Но Житомирский швейный техникум выбил из нее эту дурь. <звы> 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 ну а здесь... Э, такой э, профессорский анекдот. Молодой профессор в конце экзамена оставил самую красивую, самую симпатичную студентку из группы. Долго задавал ей дополнительные вопросы. Подводя итоги, сказал, дорогая, я в своей жизни любил только трех женщин. Маму, супругу, и бера зачетки со стола. Простите, как ваша фамилия? Ну, вы знаете, что вот какое-то время...